Здравствуйте, мои хорошие! Добро пожаловать на мой канал. С вами, как всегда, ваша Ольга. Всех вас сердечно благодарю за то, что вы зашли на мой канал, за то, что вы со мной смотрите это видео, за вашу невероятную и теплую поддержку в комментариях и лайками, за вашу помощь, мои хорошие. Земной вам поклон. Давайте сегодня посмотрим, какую тайную завесу откроет вам песок. Что для вас сейчас тайна, что для вас секрет, о чем не знаете, о чем даже не догадываетесь. Загадайте, пожалуйста, на себя и давайте посмотрим, что покажет, о чем расскажет нам песочек. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и поставить для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Ого-го, такие глобальные вышли секреты. Сейчас я вам все расскажу. Смотрите, видно, что вам сейчас нехорошо, есть проблемы, и проблемы достаточно серьезные. У кого-то прям так и отыграется, как снежный ком летит на вашу голову, да, как лавина сходит. И ничего хорошего в жизни вы как бы и не ждете, да, готовитесь только к худшему. Плюс вижу, что рядом с вами человек есть, который вас полностью разочаровал. Да? Может быть, надеялись на этого человека, как-то верили, думали, ну как же так, да, все-таки же должно что-то у этого человека сработать, либо да, какие-то чувства должны быть. А оказалось, что нет, человек вообще несостоятельный, человек ни о чем. Вот, все, вы одна. Одна, и на вас, такую прекрасную маленькую звездочку, огромный вот камень свалился. Тяжелый камень. Вы наверх посматриваете, видите еще больше камней, которые летят в вашу сторону. И кажется, что вот-вот и расплющит вас этот камень, настигнет вас эта каменная лавина, и все, и конец. Но песочек говорит: не бойся, высшие с тобой, в твою жизнь буквально вот в следующие 2-3 периода времени войдет очень крутой человек. Это может быть как мужчина, так и женщина. Этот человек остановит камнепад в твоей жизни. Мало того, еще вот этот огромный камень с твоих плеч подымет и в сторону скинет. Так что подожди, чуть-чуть потерпи, все будет хорошо. Плохого не будет. Только хорошее тебя ждет впереди. Здесь вот прям кому-то срочно нужно было об этом узнать. Срочно нужно было об этом услышать. Вы все разные, у каждого своя ситуация. Но раз вы зашли на эту отсыпку, поверьте, здесь точная информация и для вас, и про вас. Смотрите, в левой стороне видите эту птицу? Это птица Феникс с длинным таким хвостиком. Птица в полете. Это вы, мои хорошие. Это, кстати, не первый раз, когда она выходит. Может быть, кто-то не видел предыдущее видео, а может быть, вы в это не поверили. Да? Здесь как подтверждают с левой стороны. Но это то, во что вы не верите. Вы еще станете на ноги. Мало того, что на ноги встанете, так вы еще и парить в небесах будете. На запредельную высоту подниметесь по-любому. Кстати, вчера в отсыпке был дракон. Дракон был справа. А вот птица Феникс у вас слева. Здесь не просто про успех. Здесь не просто про новую жизнь. Здесь бываются мечты. Здесь будет то, чего раньше в жизни никогда не было. О чем вы даже и не думали, и не мечтали. Вот что вас ждет. Птица Феникс летит вверх. Ну так, мои хорошие. Так, и еще по поводу человека, который вас подводит и в ком вы разочаровались. Вообще мне сдается, что этот человек, вот он рядом с вами. Либо вы думали, что он будет рядом с вами. Кто-то разочаровался в муже, кто-то в возлюбленном, кто-то разочаровался, не знаю, в родственниках, да, в друзьях.
Смотрите, этот человек хоть и заяц, но заяц, который тоже поменяется. Тоже поменяется. Пусть не так круто, как вы, пусть не так быстро, как вы, но этот человек, он тоже учится, и он будет меняться, либо она будет меняться. Знаете, этот человек не сейчас, не в ближайшее обозримое будущее, чуть попозже, вас очень-очень сильно удивит. Знаете, вот в момент, когда уже ничего не живешь, ничего не веришь, да, ну, опять же, разочарование. Вы разочарованы в этом человеке. Этот человек выстрелит, будто бы он пушка. Да, вот как из пушки, жух, и полетел. Вы скажете, ну, ничего себе. Да как же так? Поэтому не отказывайтесь от этого человека и не списывайте его со счетов. Пусть будет он, либо она еще выстрелит, да. Все еще будет. Просто надо немножко терпения набраться. Ну, либо как-то потерпеть, уж извините. Вот. Человек 100% и удивит, и поразит, и какую-то невероятную пользу еще вам принесет. Ну, либо в вашей жизни, да, вот какую-то положительную роль такого глобального масштаба еще сыграет. Так, еще завеса тайн. Ой, ребят, учиться надо чему-то. Учиться надо чему-то по-любому. Каких-то знаний вам не хватает. Знаний, может быть, даже умений, а кому-то опыта, например, не достает. Надо не разочаровываться, не сдаваться, не отворачиваться, а учиться. Учиться и развиваться. Понятно, что с возрастом это становится все сложнее и сложнее. К сожалению, с возрастом мы все немножечко не туда поворачиваем, да, не туда идем. И голова уже не так активно соображает, да, и сил уже не так много. Но, тем не менее, учиться надо, читать надо, может быть, развиваться, какие-то техники осваивать, курсы. Понятно, что вы все разные, у каждого по-своему отыграется. Но здесь без каких-то дополнительных знаний, ну, вообще нельзя. Понимаете? Нельзя. Надо. Это как обязательно. Обязательно. Вы либо уже знаете, о чем я говорю, либо вот-вот узнаете. Учитесь. Поверьте, все это вам отыграется. Так, еще мне идет число 23. 23 с правой стороны. Ух ты. Здесь 23 числа что-то просто невероятное случится. День будет обалденный. Ой, тут такие эмоции, они просто будут зашкаливать, они будут настолько положительные, настолько невероятные. Прям такое удовольствие получите. 23 идет, 23 число, я так понимаю. Не время, именно число 23. Кстати, 23, вот само по себе как число, тоже для вас идет счастливым. Может быть, это вам пригодится, причем в ближайшее время. Либо 23 числа, либо число 23. Цифра, вернее, да, не число, цифра 23. Так, еще. Здесь какого-то кукловода показывают. Человек как кукловод, да. Гипнотизер, кукловод. Ну, такое, знаете, что-то не очень приятное делает. Влияние какое-то на вас оказывает. Очень нехорошее влияние. По рукам этому человеку высшие силы дадут. В прямом смысле слова человек может там руку поломать, а может даже и потерять. Вот, это будет, это точно будет. Безнаказанным этот человек по-любому не останется. Абсолютно. И еще, возможно, этот человек еще и вор. Вор, который у вас украл, либо ворует у вас, но при этом всегда идет в отказ. И поймать его, ну, либо нельзя в принципе, либо доказать нельзя. Ну вот что-то будет с руками у этого человека. С руками. И всем все будет понятно, да, что влиял, гипнотизировал, вмешивался, воровала. Что-то будет. Сухим не выйдет из воды. По-любому накажут. По-любому. Ну а вы об этом не думайте. Просто вот живите своей жизнью и поменьше попадайте под чужое влияние. Никого не бойтесь. Так, еще. Здесь для женщины с ребенком, либо с детьми, какая-то заморская птица летит. Девочки мои хорошие,
Смотрите, возможно, вы где-то, а ваш мужчина где-то, да, то есть вы так разделились. Может быть, развелись, может быть, ну так вышло, да, он работает далековато от вас, либо вы по какой-то причине куда-то уехали. Смотрите, вместе будете, вместе прям летит. А если никакого мужчины нет, здесь явно идет информация о заморском принце, который не только вас найдет и полюбит, но и ваших детей либо ребенка. Мало того, что еще за вами прилетит и вас с собой туда, в заморскую страну, заберет. Вот, к новой счастливой жизни. Жизни, которую вы заслужили. Вот. Очень долго вы все сама делали, на себе тянули. А вот идет мне, что прилетит этот принц, да, и всю самую сложную работу на себя возьмет. А вы отдыхать будете, а вы будете наслаждаться жизнью. А вы будете жить, да, и украшать эту жизнь. Жить в свое удовольствие. Так не идет. И за ребенка не будете переживать. И не будете тянуться, да, чтобы ребенка обеспечить, либо дать хорошую жизнь. Вон, принц ваш заморский все сделает. Либо мужчина, да, ваш мужчина, который придет в себя, одумается, примет судьбоносное решение. Но здесь вы как ждете? Вы ждете и вы дождетесь. Еще человек, которому к вам закрыта дорога. Он очень хочет к вам, но дорога закрыта и обходного пути нет. Но вот как не пускают этого человека к вам. Не пускают. А я вам скажу, почему не пускают. Не пускают, потому что человек не готов. Не готов быть рядом с вами. Не готов. Человеку нужно время, чтобы что-то понять, осознать, принять, не знаю, оценить в конце концов. Да? Вы там сильно не переживайте. Здесь все под контролем высших сил. Пока в ближайшее время не впустят, не подпустят, но потом уже все по-другому будет. Вот как будто бы его немножко так маринуют, да? Чтобы он что-то понял, чтобы что-то до него дошло. Как-то по-другому он должен к вам относиться. Сейчас он еще этого не понимает. Сейчас, даже если он попадет к вам, то ничего не получится. Должен какой-то срок пройти. Вот у него в голове что должно поменяться, и сразу дорога ему откроется. Вот, чтобы вы там себя не накручивали, не искали там всяких порчей, соперниц и прочее, прочее. Здесь именно проблема в нем, в этом человеке, которого не пускают. Чего-то он о вас еще не осознал, не понял, не принял. Но вот он есть на коне. Перед шлагбаумом стоит, да, ждет, пока откроется, либо пока зеленый этот свет в светофоре загорится. Так, еще грибы. Кто-то из вас начнет собирать грибы. Причем, как говорится, чем дальше в лес, тем больше грибов, не дров, грибов. Здесь грибы абсолютно разные. Я так понимаю, что это работа, либо работа с разными странами, с разными людьми, может быть, с разными организациями, разный уровень клиентов, да, клиенты со всего мира, в конце концов. И также это может быть как получение денег из абсолютно разных источников. Когда у вас много возможностей, либо у вас везде все сцеплено, схвачено, да, и все эти грибы ваши. Вы все, ребят, разные, абсолютно разные. Вас я вижу в плаще. Голова гордо вскинута вверх. Вы заняты своим делом. Вы четко понимаете, что вы делаете, как вы делаете. Еще какое-то удовольствие получаете от своей работы. Грибы будете собирать регулярно и очень щедро. Вот, щедро будут вам эти грибы даваться. Сразу хочу уточнить, это для тех людей, кто работает, либо планирует работать, да, кто будет чем-то заниматься. Понятно, что если вы сидите дома, то навряд ли вас пустят в это грибное место. Вот, лениться не надо. Если что-то задумали, начинайте этим заниматься. Поверьте, в обиде вы точно не останетесь. Вот. А ждать манны небесной с неба и сидеть на пятой точке, ну, извините, оно так не работает, к сожалению. К сожалению, не работает. Особенно мужчин касается это предсказание. Так, якорь у вас тут вышел. Якорь в очень удачное место упал. Здесь какому-то черту прям спину сломал. Видите, черт перед вами
голову преклонил. Говорит: простите меня, госпожа, простите меня, господин, не буду больше никогда ничего делать. Гляньте, и спину сломал, и хвост сломал черту. Вот видите, с копытцем, вон с рогами, вот она его морда, и прям в спину, прям в хребтину попал. Бесовство, да? Бесовская сила. Смотрите, по бесовской силе очень часто проходят подселенцы, одержимые люди, вредные привычки. И это не обязательно только алкоголизм. Вы можете подъедать. И подъедать прям самое вредное, самое вот такое, знаете, что прям ведет к расстройству всего и сразу. Да? Это тоже своего рода такая одержимость, но уже ваша. Всякие состояния, там паника, истерика, панические эти атаки страха, да, что угодно может отыграться. Бесовская сила. В бесовской силе хребет сломаете. Отстанет, отойдет, уйдет и не подойдет. Будет бояться, бегать 10-й дорогой. Кстати, еще по бесовской силе, может быть, какие-то подклады найдете. Есть подклады, что-то, может быть, на вас сделали, может быть, пойдете к эзотерику, вам расскажут, еще объяснят, что надо сделать, да, чтобы от этого избавиться. В любом случае, бесовской силы в вашей жизни больше не будет. Не будет. Бесов говорит: хребет бесу точно сломаете. Сломаете так, что другим неповадно будет. Не коснется и больше к вам не подойдет. Так, еще я вижу у вас резкую перемену в качестве и уровне жизни. Здесь как-то и так может быть, а может быть и вместе. Причем это идет не только конкретно вам, кто смотрит мою отсыпку, но и тем, кого вы любите. Даже при условии, что эти люди сейчас, либо, в принципе, да, не проживают с вами рядом. Не только у вас жизнь будет меняться, но и у кого-то еще дополнительно. Вот здесь как люди переходят на новый уровень жизни. Улучшение. Однозначно идет улучшение. Здесь я вижу, что вы за кем-то переживаете очень сильно. За кем-то, либо из-за кого-то. Здесь человека нет сейчас рядом с вами. Как ушел, уехал, покинул, отошел от вас. Не обязательно любовная тематика, да, это может быть и дружба, и может быть какие-то профессиональные вещи. Вот мне показывают этого человека очень, извините, конченным человеком, порченным и конченным. Этого человека убрали из вашей жизни. Да, этот человек ничем вас не обидел, либо никак себя там, не проявил негативно. Но этот человек был способен, либо способна на страшные вещи. И то, что этого человека убрали из вашей жизни, это чудо, это большое благо для вас. Большое благо. Не грустите об этом человеке. Здесь вот четко показали, это во благо. Во благо человека просто вот вымели, вытолкали, пинками погнали, да, от вас подальше. Потому что этот человек просто чудовище. Чудовище с лицом ангела. Вот так мне идет. Так что не грустите и не бойтесь. Вообще я вижу, что высшие силы прям очень вас любят. Очень любят и очень хорошо к вам относятся. Вы со мной сейчас, конечно, не согласитесь. Да, прям вижу ваши лица, и вы такая: нет, это что, о чем ты говоришь? Но на самом деле, ребят, это так. Хотите верьте, хотите нет, но это так. У вас еще будет в жизни момент, когда вы в этом 100% убедитесь. Убедитесь. Каждый в свое время, но вы точно в этом убедитесь. Так, мои хорошие, на этом у меня все. Берегите себя, не нервничайте. Жизнь ваша 100% поменяется. И поменяется в лучшую сторону. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.